Корней Чуковский. Айболит. Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса. Ой, меня укусила оса. И пришел к Айболиту барбос. Меня курица клюнула в нос. И прибежала зайчиха и закричала: ай, ай, мой зайчик попал под трамвай. Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке, и ему перерезали ножки. И теперь он больной и хромой, маленький зайка мой. И сказала Айболит: не беда, подавайте-ка его сюда. Я пришью ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке. И принесли к нему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки. И зайка прыгает снова. А с ним зайчиха мать тоже пошла танцевать. И смеется она, и кричит: ну, спасибо тебе, Айболит. Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал. Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей. Что такое? Неужели ваши дети заболели? Да-да-да, у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приезжайте же скорее, добрый доктор Айболит. Ладно, ладно, побегу, вашим детям помогу. Только где же вы живете? На горе или в болоте? Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет Гиппо-По по широкой Лимпомпо. И встал Айболит, побежал Айболит, по полям, по лесам, по лугам он бежит, и одно только слово кричит Айболит: Лимпомпо, Лимпомпо, Лимпомпо. А в лесу ему ветер и снег, и град. Ай, Айболит, воротися назад. И упал Айболит и лежит на снегу. Я больше идти не могу. И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки. Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем. И вперед поскакал Айболит. И одно только слово твердит: Лимпомпо, Лимпомпо, Лимпомпо. Но вот перед ним море бушует, шумит на просторе, а в море высокое ходит волна. Сейчас Айболита проглотит она. О, если я утону, если пойду я ко дну, что станет с моими больными, с моими зверями лесными? Но тут выплывает кит. Садись на меня, Айболит, и как большой пароход тебя повезу я вперед. И сел на кита Айболит, и одно только слово твердит: Лимпомпо, Лимпомпо, Лимпомпо. И горы встают перед ним на пути, и он по горам начинает ползти. А горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. О, если я не дойду, если я в пути пропаду, что станет с моими больными,
с моими зверями лесными. И сейчас же с высокой скалы к Айболиту слетелись орлы. Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем. И сел на орла Айболит, и одно только слово твердит: лим-пом-по, лим-пом-по, лим-пом-по.